Смонтировали под Минском в колодищах камин с топкой Astov PS157. Метровая топка по ширине, 57 сантиметров высота стекла. Очень чистое стекло, очень чистое горение. Огромная топка, внутренняя футировка, шамот. Сбоку предусмотрена дровница, и внизу этой дровницы скрыли ручку для подачи воздуха извне. Снаружи внешний забор воздуха оформлен вот такой декоративной решеткой. Здесь мы заранее закладывали кирпичный дымоход, и в кирпичный дымоход закладывали гильзу. Оставили на фасаде вот такой скрытый лючок для обслуживания дымохода. У этой топки есть подъемный механизм. Это очень удобно, когда вы собираетесь подкладывать дрова. Сколько стоит под ключ? Степан знает. Присылайте свои фотографии, проекты, рассчитаю и пришлю вам подробную смету.